моя сладкая конфетка. За этот год мы с тобой пережили многое. Мы рады, что ты с нами, что все получилось, ты здоров и с тобой все хорошо. Ты большая умничка, ты даешь маме отдыхать и радуешь меня. Как мне сказали мои знакомые, мне нужно было стать мамой мальчика, чтобы почувствовать, как я сильно тебя люблю. Я тебя люблю. Расти здоровым, сладким, когда вырастешь, смотри это видео и вспоминай свой первый день рождения, хотя бы так. Чтобы он был таким же милым и маленьким, как и всегда, и чтобы у него в жизни всегда были радости, и чтобы он всегда был счастливый. Захарушка, я хочу пожелать тебе много-много здоровья. Здоровья, здоровья и много-много друзей. Чтобы везение по жизни всегда сопровождало тебя. И чтобы твои желания, мечты всегда исполнялись и сбывались. Мы в тебя верим, мы тебя любим. И чтобы твой путь всегда освещало солнышко, освещали близкие своими улыбками, подарками, чтобы ты всегда по жизни радовался успехам своих близких. Мое поздравление от дедули Коли и бабули Наташи. С днем рождения желаю счастья, здоровья, чтобы ты всегда улыбался и не хулиганил. Захарий, поздравляю тебя с днем рождения. Я желаю тебе, чтобы ты оставался такой же сладкой булочкой и не был хулиганом. И чтобы ты был веселым и не ревел по каждому поводу, если что-то не так. Все, целую тебя. Привет, сынуля, сынок, сыночек, сын. Поздравляю тебя с первым твоим юбилейчиком. Годик, желаю тебе здоровья, чтобы ты рос у нас умничкой, слушался родителей, любил сестренок, маму, папу, вот. Ну и чтобы воплотил мечту отца, чтобы был либо хоккеистом, но никаким не танцором, вот, либо футболистом. Люблю, люблю, целую, здоровья тебе. Привет, наш дорогой любимый Захар! Мы всей большой дружной семьей поздравляем тебя с днем рождения! Сегодня тебе исполнится целый годик, и это только начало! Мы желаем тебе от большого и чистого сердца крепкого здоровья, удачи, успехов и всего самого наилучшего! Поздравляем, Захарка! Сегодня мы с вами начинаем нашу вечеринку с того, что мы немножко погадаем. Погадаем, кем будет наш именинник в скором времени. Thank you.